Всем привет! Панголины, которых также называют чешуйчатыми муравьедами, являются единственными в мире млекопитающими, которые полностью покрыты пластинчатой чешуей, состоящей из кератина, того же материала, что и человеческие ногти и бивни у слона. Животное при нападении может сворачиваться в шар, его перекрывающиеся чешуйки работают как броня. Чешуя также острая, добавляя еще один слой защиты от любого хищника. Панголины также могут испускать едкое пахучее химическое вещество из желез возле заднего прохода, подобно скунсам. Они используют свои короткие ноги с острыми когтями, чтобы зарыться в муравейник и термитник, а также для лазания. Большая часть их рациона состоит из различных видов термитов и муравьев и может быть дополнена другими насекомыми, особенно личинками. Их можно встретить в Центральной и Южной Африке, а также в Индии и по всей Южной Азии. Почему же охотятся на панголинов? Несколько лет назад в Китае вырос спрос на мясо и чешую панголинов. Он был настолько высок, что 8 видов панголинов были объявлены уязвимыми или находящимися под угрозой исчезновения. Международный союз охраны природы, или МСОП, организация, занимающаяся защитой диких животных и их среды, утверждает, что панголины составляют до 20% всей незаконной торговли дикими животными. По данным организации, за 10 лет до 2014 года незаконно было продано более миллиона панголинов. Экологические активисты и неправительственные организации прилагают большие усилия, чтобы узнать все об этих животных. Комиссия по выживанию видов от МСОП в 2012 году сформировала группу специалистов по панголинам. В группу вошли 100 экспертов из 25 стран. Члены комиссии ежегодно в феврале, начиная с 2014 года, организовывают День осведомленности о панголинах. Он называется Всемирным днем панголина. Уганда, по-видимому, является ведущим поставщиком панголинов. Радио «Свободная Азия» сообщает, что торговля панголинами очень выгодна. Например, трейдеры могут приобретать животных по низким ценам в Уганде, а затем продавать их по высоким ценам в Азии. Эксперт утверждает, что большинство незаконно купленных и проданных панголинов отправляются либо в Китай, либо во Вьетнам. В обеих странах чешуя животных ценится за лекарственные свойства. По крайней мере, один отчет в СМИ отмечает, что некоторые люди носили чешую с панголина как ювелирные изделия. Кроме того, мясо панголина считается редкой и очень дорогой пищей. Во Вьетнаме некоторые рестораны предлагают мясо в качестве самой дорогостоящей еды. Многие тонны тел панголинов были обнаружены в глубокой заморозке на судах, направляющихся в Китай. Один веб-сайт, публикующий цены на экзотических животных, сообщает, что живой панголин стоит $1000, мясо $300 за килограмм, а самая ценная чешуя $3000 за килограмм. Хотя панголины защищены международным запретом на торговлю, но Восточная Азия верит, что их чешуя может стимулировать лактацию, лечить рак и даже астму. В 2016 году Международное агентство, регулирующее торговлю дикими животными во всем мире, запретило незаконную охоту, торговлю и продажу панголинов. Все 182 государства-члена Конвенции о международной торговле видами дикой фауны и флоры, находящимися под угрозой исчезновения, проголосовали за поддержку запрета. Правительство Китая прилагает все усилия для борьбы с торговлей панголинами. А с 1 января 2018 года Вьетнам внес поправки в свои законы, чтобы увеличить сроки тюремного заключения за незаконную продажу диких животных. Самый большой срок составляет 15 лет, минимальный 7 лет. 22 марта 2018 года французское информационное агентство сообщило, что некоторые компании Гонконга по-прежнему участвуют в торговле. Они продавали чешую панголинов, иногда скрывая ее за коробками с другим товаром. Вымирающие панголины приобрели гораздо меньше международное внимание, чем слоны и носороги. Некоторые эксперты говорят, что эти крупные животные обладают особой привлекательностью, которой нет у меньших по размерам муравьедов. Панголины активны только ночью, что затрудняет их наблюдение в дикой природе. В неволе панголины легко становятся жертвами болезней и депрессий, поэтому в зоопарках их можно редко встретить с другими животными.
Исключение касается Тайваня, где не рассматриваются как звезды животного мира. Они попадают в зоопарки, подлечиваются и, если возможно, возвращаются в дикую природу. В 2019 году в Сингапуре властями была обнаружена партия чешуи панголинов общим весом 25,6 тонны. Меньше чем через неделю после того, как властями в апреле было изъято из контейнера 12,9 тонны чешуи панголина, еще 12,7 тонны были обнаружены в ходе совместной операции Совета национальных парков, Сингапурской таможни, а также Управления миграционных и контрольно-пропускных пунктов. Первый раз 3 апреля 12,9 тонны чешуи панголина было обнаружено в морском контейнере. Во втором улове в 12-метровом контейнере, который на корабле направлялся из Нигерии во Вьетнам, было заявлено, что в нем содержатся семена кассии. Но 8 апреля 2019 года на сканирующей станции было обнаружено, что в 474 мешках содержатся части животных, стоимость которых оценивается примерно 51,6 миллиона долларов США. Это были два вида – белобрюхий панголин и гигантский панголин, и, вероятно, пришлось убить 21 тысячу панголинов. Предположительно, ради двух партий пришлось убить более 40 тысяч животных. Чешуя обоих видов также была обнаружена в предыдущем рейсе 3 апреля. Сингапур является участником Конвенции о международной торговле видами дикой флоры и фауны, находящимися под угрозой исчезновения (CITES), и придерживается международных усилий по пресечению незаконной торговли дикими животными. Слоны и панголины являются охраняемыми видами в рамках CITES. Международная торговля слоновой костью и панголинами запрещена. В соответствии с законом об исчезающих видах, максимальный штраф за незаконный ввоз, вывоз и реэкспорт диких животных составляет в размере до 500 тысяч долларов США или 2 года лишения свободы. Те же самые санкции применяются к транзиту или перевалке нелегальных видов диких животных, включая их части и дериваты. В феврале 2020 года панголинов обвинили в распространении коронавируса COVID-19, но независимые ученые подвергли сомнению результаты исследований, в котором делается предположение, что вспышка распространения коронавирусной болезни в Китае, возможно, перешла от летучих мышей к людям в результате незаконного оборота панголинами. Ученые опасаются, что подобные предположения могут разжечь общественный страх и нанести ущерб усилиям по сохранению этих животных. Несмотря на пластинчатую защиту панголинов, она не защищает их от человека. Они полностью безвредны для нас и не несут вред окружающей среде и другим животным. Но, к сожалению, люди охотятся на них ради наживы, что привело к резкому сокращению их численности. Если не будут предприняты меры по восстановлению популяции панголинов и запрету незаконной торговли, то мы потеряем их навсегда. Всем пока!